Старец отвечал: «Если не можешь молчать, то говори лучше из отеческих изречений, нежели из Писания». Объяснение Писания сопряжено с великою опасностью для души. Многие иноки тех времен по причине неправильного объяснения, которое они давали разным местам Священного Писания, впали в ереси. Объяснение Писания даруется божественной благодатью. Монах, не имеющий этой благодати и стремящийся к объяснению Писания из своего самомнения и невежества, непременно делается виновным перед Святым Духом, изрекшим Писание. За дерзость свою он отвергается Богом, делается добычей падших духов. Из такового толкования Писаний пророческих и апостольских возникли все ереси и расколы.